2 сентября, и у нас идет страшный ливень. Какое сентября, июня. 2 июня, и у нас идет страшный ливень. Вот так встречаем мы лето. Как ваши впечатления о лете? Трэш. Супер вообще. Блин, там Даже на парковке космос офигеть, утонул. он утонул. Космос утонул. А тут нормальненько. Интересно, Кира. Не, Кира, наверное, не утонула. Нет. Во дворах вообще трэш. Угу. Во всех причем. Да. А дед с бабой на дачу поехали, ужас. Ну что ты говоришь, Кирова? Вон Кирова все в воде. Почему только одной стороне все в воде? Может, она как-то ниже? Ну нет, просто видно, до второй еще не дошла. Что за херня? Это пробка. Блядь. Что за Что за хрень? реальная? Поэтому. Они там все сидят. Мы такими темпами никуда не приедем. 5 минут езды, ёпта. Бабай. Лёш, ну не рви. Мы к ним приедем. Я что-то не понял, что не стоят-то. Я не знаю, что они стоят. Реально, что стоять-то?